Ну, в усиленно работает над своим самоубийством. Она начала работать в декабре, когда она закрывала глаза на то, что творил Виктор Янукович. Она радостно его поддерживала вплоть там, до 20 февраля, хотя там многие уже понимали, что Янукович идет ко дну и ничем хорошим это не закончится. Там, мы с вами тоже там обсуждали пока вне эфире, что еще 1 декабря, когда было видно, с какие, с, там, что сотни тысяч вышли на протест в Киеве, и те, кто ощущал энергетику этих людей, был, понимал, что эта энергия никуда не денется, и Виктор Янукович не может быть президентом этой страны. И предупреждали Рената Ахметова того, того же о том, что все идет к тому, что он станет каким-то наместником в каком-то Приднестровье. Нужно ли ему это? И вот прошло три месяца Майдана, кто-то понял из регионалов, но большинство так и не поняло и продолжает долбить всю эту там чепуху про каких-то бандеровцев, про какие-то э, непонятные там вещи. И как мы а видим, Ренат разумев... Ахметов как минимум дистанцировался, да и тоже ничего не делает, хотя ну... сейчас, когда Виктор Янукович страну покинул, а Ахметов — это единственный человек, который, которого в Донбассе прислушивается. При всем уважении к Тарути он лицо не такого порядка уважения для людей Донбасса. Поэтому сейчас то, что делает партия регионов, она сужает свой электорат, до, становится именно региональной партией в том смысле, что ее электорат будет там в Луганской и Донецкой области. Она из партии Юго-Востока становится партией Донбасса. Вот mm -hmm. это то, что она делает. И сколько она выдвинула абсолютно неадекватного кандидата на президентских выборах. И когда этот кандидат наберет, займет там третье-четвертое место с Тегибко и займет, и получит примерное количество голосов, то это будет еще там новый стимул для того, чтобы еще снова люди побежали из партии регионов, к тому же Тегибко. И какой процент, я верю, то, что парламентские выборы будут осенью, какой процент там наберет партия регионов, 10 или 15, это большой вопрос. А те, ще зараз от, нібито попросила з партії Царьова, гібка, це ну, виглядає нібито, тому що так треба відлучити від цієї партії щоб створити нову силу східного схід східного зразка яка могла би е, замінити скажімо так партію регіонів у тих східних областях яка могла би тобто підняти цей електорат ясно що наприклад за Партії батьківщину, наприклад, не будуть голосувати, там, Донецьку чи а, Луганську. Та? А якби зараз от виникла як нова, нова партія, яка б відстоювала там, російську мову, в принципі вже заявив ну, це, ті, гідко. И, в тієї. Це партія возникнет, і в принципі будь-яка конкуренція це добре. да, как бы мы там разделяли там эти какие-то там идеологические или там другие посылы там партии регионов, это того там сильная Украина, условно говоря, и гибко. Если между ними будет на Юго-Востоке или там где-то там в том же Донбассе какая-то конкуренция, это уже хорошо. То есть у людей будет выбор. Сейчас происходило как? Избрали Януковича, человек два с половиной года грабил страну, парламентские выборы 2012 года, люди все равно идут, и там на Донбассе 60 с чем-то процентов голосуют за партию региона, вы 20 процентов за коммунистов. Ну, люди даже не пытаются какую-то альтернативу найти. Они, ну, если не партия регионов, то кого? Идут, просто тупо бросают бюллетени. Если появится хоть какая-то конкуренция на том же поле, люди хоть как-то начнут задумываться, начнут выбирать. это, это будет очень позитивно.